это был хороший матч. Вот, э, мы довольны, что мы смогли выиграть его. Но думаю, что нам нужно забыть быстро эту победу, попытаться восстановиться как можно быстрее. И завтра уже новый матч. Поэтому это всего лишь 1-0 серия, это ничего не значит. Поэтому нужно оставаться сфокусированными и провести работу над ошибками, которые у нас сегодня были, и продолжать стараться играть еще лучше. На оценку первая игра. Серия до трех побед. Сегодня соперник нас переиграл, переборол. Начали мы немного, ну, вроде бы так, очень много мячей потеряли на ведении и позволили им с этих потерь забить быстрые атаки. Если бы не они, позиционки, в принципе, мы справлялись. Поэтому нужно делать выводы и готовиться на завтра, потому что времени расстраиваться нет, скажем так. Нужно возвращать, завтра брать победу и потом стараться с Киева вернуть серию Криоров. Комментарий простой. Поздравил свою команду. Молодцы сегодня, выдержали такую тяжелую игру. Кребасы, да, работает в защите хорошо. Первый, первая игра нашей истории в плей-офф. Поэтому рад победе. Будем делать выводы. Не, не рад очень своей каме скамейке. Поэтому будем готовиться уже на завтра, уже мысли о завтра. Пропускать дома 82 очка для команды, которая играет от защиты, некорректно. Где-то перегорели, где-то не сработали наши уловки, которые мы готовили. Ну и надо сказать прямо, в первой половине мы не справились, абсолютно не справились с Сашей Липовым, а во второй мы не справились с Мишанисевым. Два человека, которые делали все, что они захотят, не нашлось в нашей обойме ребят, которые смогли бы им противостоять сегодня. Я очень рассчитываю, что мы излечим ошибки и завтра не дадим им столько свободы. Кроме того, мы э, достаточно неудачно пробивали штрафные. Все-таки не попасть в зале 12 бросков – это много. Плюс 15 потерь для такой игры, для плей тоже много. Да, сказать, что не расстроился, нет, расстроился. Но при этом и ребятам сказал, и говорю зрителям, нос не вешаем, проиграно сражение, но не проиграна война. Будем биться.